тут я несовершенен, а вот тут еще мне ого далеко, а вот тут и я по этим моментам могу действительно очень часто заморачиваться и думать, так, стоп, ну вот если я, а если не я, но очень часто меня просто выводят тогда из этого состояния, та же супруга, которая так, слушай, но если не ты, тогда назови мне кто, если тот кто, тогда давай мы возьмем тот и ты, и мы сопоставим и посмотрим, где же все-таки расхождение, за, ну, почему ты там так волнуешься или принимаешь это близко на свой счет, и все так плохо, и все нормально, и хорошо, я тогда действительно начинаю анализировать и понимать, ну да, не совсем лузер, не совсем все плохо, и легко и просто там усилить обороты, добавить, приложить какие-то усилия, и все станет ну, в ту норму, о которой я, которой я всегда стремлюсь и пытаюсь в ней находиться.